English gets weird with the group of animals. Как сказать на английском стая ворон? Murder of crows, буквально убийство ворон. Что по поводу сов? Parliament of owls, как будто парламент. Что по поводу хорьков? Business of ferrets, как будто они бизнесмены. А гнездо змей? Nest of snakes. Как сказать на английском стая птиц? Flock of birds. Стая волков? Pack of wolves. Косяк рыб? School of fish. Стадо слонов? Herd of elephants. Что по поводу львов? Pride of lions, как и на русском pride. Спроси про щенков. А как сказать группа щенков или котят? Litter of kittens or litter of puppies, буквально как муфа. По поводу обезьян? Troop of monkeys, как будто войско обезьян. Фины? Pod of dolphins. If you want to learn some more proper English, subscribe and follow me for more. Cheers!